Вначале депутаты Сухумского городского собрания обсудили деятельность управления образования столицы. Начальник управления Станда Таркил рассказала депутатам о состоянии дошкольных и школьных учреждений столицы, а также сообщила о нехватке мест в детских садах. На сегодняшний день с 2019 года до 2021 нашего года 1700 заявителей заявлений лежало в управлении образования для того, чтобы отправить наших деток в дошкольное учреждение. Мы приняли всего-навсего по нормам, приняли в дошкольное учреждение 640 детей. То есть 1100 заявлений мы не рассмотрели. Возникает вопрос, куда родители должны отправить этих детей? Никуда. Мы каждому родителю объяснили, что в первую очередь попадают в категорию многодетных семей и так далее. На заседании обсуждалась ситуация, связанная с распространением коронавирусной инфекции. В частности, затрагивался вопрос состояния городской республиканской больниц. Большая просьба вторую больницу поставить его в инвестпрограмму. Вторая горбольница у нас на карантине. По соматическим стационарным больным идет у нас в республиканская больница. То есть республиканская больница, некоторые отделения уже выпадают. Там есть врачи, медсестры, которые заболели коронавирусом. Это наша вся и ваша, и наша всехняя проблема. Альтернатива республиканской больницы – это вторая горбольница. Мы его должны восстановить. На сегодняшний день отстрел бездомных животных в Сухуме запрещен, однако проблема остается актуальной. Учредители благотворительного фонда «Надежда» обратились к городским депутатам с просьбой оказать им содействие. Нам тоже должны помочь госветслужба, да, которые должны вести отчет, то есть подсчет всех хозяйских собак. Потому что в городе зачастую хозяйские собаки на самовыгуле, то есть безответственность хозяев мы сегодня пожинаем. Поэтому мы предлагаем обратиться к госветслужбе, провести подсчет всех хозяйских собак с указанием адреса, пола, вакцинации, стерилизации, если это есть. То есть вести единый реестр. Начать и закончить, да, чтобы было понимание, да, не просто какими-то полумерами там решать те или иные острые задачи, которые сегодня стоят, да, чтобы это уже была система некая создана, да, в эту систему, да, будет входить и вот этот приют, да, строительству которого мы содействуем, исходя из наших возможностей. Мэр столицы Бесланешба обратился в Сухумское городское собрание с предложением установить мемориальную доску на фасаде дома в Сухуме, в котором жил известный абхазский искусствовед, активный участник национально-освободительного движения Воча Аджинджал. Депутаты собрания единогласно проголосовали за принятие данного решения. Также в ходе заседания обсуждались проект поправок в закон Республики Абхазия об управлении административно-территориальных единиц и состав городской избирательной комиссии. Шазина Ханагуа, Тамас Чиковани, Абхазское телевидение.